Всем привет, с вами Денис, и сегодня я вам покажу вот такой вот механический камин. Работает он очень-очень легко. Нажимаем на рычаг, все потухает, загорается. Вот так вот бесконечно. Он очень маленький, как видите, это вообще немного. Сейчас я покажу, как это построить. Смотрите, для чего мы построим вот такую вот штуку. Так, ой. Такой квадрат. Теперь здесь мы поставим, сейчас скажу вам, где-то татский камень, чтобы он горел. Ну, потому что он бесконечно горит. Так, теперь вот это. Здесь мы ставим раздатчик. Где он? Что такое раздатчик? Вот такой вот раздатчик. Здесь нам нужно поставить такие вот, ну не такие. Сейчас вот так вот. Здесь мы делаем вот такую вот штуку. Здесь мы ставим рычаг. Здесь блок. Нажимаем Shift и ставим здесь Redstone, также с факелом. И все. И загружаем же сюда вот эти как... Ну, огниво можно положить, или можно... Ой. Блин, где оно? Или можно положить эту огненные шары. Сюда одну и вот сюда. Все, на этом все. Подписывайтесь на канал, смотрите другие видео. Пишите в комментариях, понравилось ли вам это видео. Механизм. Ну ладно, все. Всем спасибо за просмотр. Пока.